Сделал красивый 3D очаг. Симпатичное пламя, довольно-таки высокое. Уже добился давно, чтобы в виде домика было такой вот эффект, как бы костра. На длине пламени почти что 80 сантиметров дуга. Здесь поменьше и повыше и опять поменьше. Вот. В этой комплектации потрескивание из костра, управление с пульта. Все режимы включаются отдельно. Делаю такие под заказ. Кому надо, обращайтесь.